Все жалуются на дорогие квартиры, но никто не знает про эту ипотеку с платежом всего 3000 в месяц. Сейчас на рынке появилась такая ипотека без подводных камней и сложных условий. Первый взнос 30%, оплатить всего 3000 на протяжении 3 лет. Такая акция действует в разных районах Санкт-Петербурга. То есть вы можете взять квартиру и за 3 миллиона на окраине, и за 20 в центре. И за то, и за другое платеж будет всего 3000. Хочешь узнать подробнее о программе? Пиши «Гениально» в комментариях и забирай информацию.